Okay, so we've been seeing five haikus, but now we're really seeing them. They're all over the place. They're super mainstream, and there's lots of colors in there. Гешка, совсем не боишься кошку? Щипаешь ее, да, щипаешь ее, топчешь за уши ее. Что он за хвост трогает? Ракуша, лапкой чеши. Роки. Он не прикусывает, видишь, он не пищит же. Аккуратно. Все?